Ого, это зараза замерзла только что. Да. Всем привет! С вами канал Туризм и Реальность. Посмотрите, сколько в Питере снегу намело сегодня. Снегу очень много выпало. За эфирное определение этой ситуации. 10:21 в северной столице. И всем, кто уже пробрался сквозь эту бамболу, сквозь снега и прочие сопутствующие траблы, доброго и победоносного утра. Ребятам, не преуменьшаем своего подвига. Добраться сегодня без опоздания на работу дорогого стоит. Если еще этого не случилось, то постараемся помочь уже через пару секунд. Но и это даже не главное. Сегодня можно полной грудью вдохнуть не только свежего снежку, но и атмосферу самого романтичного праздника.